Добро пожаловать на Inside Out. Наверное, не все знают про эту программу, но она достаточно, как говорится, молодая, недавно создавшаяся. Целью которой является непосредственно, то есть мото или девизом программы является «Давайте узнаем друг друга поближе». Сегодня наши гости, как многие из вас уже знают, нашими гостями сегодня являются Абдулла Курбанов из Ушуар Лайф, учредители Алиф Сармоя или Алиф Капитал. Коротко пройтись по био наших гостей. Начнем с Абдулла. Абдулла заканчивал Босфорский университет в Турции, получил образование в области менеджмента. Также он является магистром финансов, то есть Master of Finance London School of Economics, который является одним из самых престижных университетов в мире. Абдулла является соучредителем Алиф Капитал, Алиф Сармоя, и параллельно является соучредителем Somon TJ, которым мы все регулярно пользуемся. И также он был вице-президентом компании Origo Partners в Монголии, работал в таких крупных компаний и банках, как UBS, Великобритания, Oracle, Wyman и также Goldman Sachs. Из УШО получил образование в управлении MBA в South Bank University, также получил магистратуру в области политической экономики в University of Warwick, один из самых престижных университетов тоже в Великобритании и по всему миру. И также было исключено из налогового финансирования в институте ICIF в Малайзии. Да. И также был стипендиатом Transfer Fellow, который нам достаточно знакомо в США. Да. И профессиональный опыт, то есть УШО является соучредителем Алиф Сармоя, Алиф Капитал, также является соучредителем компании Аскам в Таджикистане по real estate недвижимости. Также был председателем общественной организации Пешраф, которые очень много сделали в области образования для молодых мужчин. И также ЗУШО являлся директором BDO консалтинга в Таджикистане, и также он преподавал в Таджикском экономическом университете. Давайте покладем наших гостей. Как ваши пути пересеклись как партнеры? Добро пожаловать. С ЗУШО мы встретились еще в Лондоне. Это было примерно 2009-2010 год. Но на тот момент особо у нас не получилось вот этой дружбы. Мы стали друзьями уже когда мы вернулись в Таджикистан. Это было уже через примерно 4-5 лет после нашей первой встречи в Лондоне. И я думаю, что реально вот эта наша дружба укрепилась после того, как мы поняли, что у нас одинаковые надежды, одинаковая страсть сделать что-то именно здесь, у нас на родине. И мы начали с одного проекта, потом продолжили Алифом, и мы реально отдались Алифу, и уже вот последние 3,5 года бок о бок трудимся, боремся, прошли через очень много. Я просто вспоминаю, как мы все это начинали. Наш первый офис на 5-м этаже в центра САС, 20 квадратных метров. Наша первая мебель, которую мы покупали, наши визитки первые, и как мы ходили из двери в дверь, стучали по магазинам и презентовали, говорили об Алифе. Почти все делали мы в ЗУШО, но кроме нас еще были двое part-time тоже. Это было очень здорово, очень интересно. Мы платили себе довольно низкую зарплату, но работали 7 дней в неделю. Я помню, как-то ЗУШО пришел с красным глазом. Он столько наработался, что у него, кажется, даже один из капилляров в глазе лопнул, настолько была большая нагрузка. И он все равно, ты не помнишь? Я помню, он все равно приходил на работу с красным глазом почти всю неделю. И вот разные такие моменты очень укрепляют вот эту дружбу, которая у нас давно длится. На самом деле, очень хорошо описал те первые мгновения, моменты, как мы познакомились. Для меня лично это моя встреча с Абдуллой Курбановым.
тот счастливый момент, как я это себе представляю, когда я стал в прямом смысле следовать за человеком, который является для меня примером для подражания. И, конечно, я это желаю каждому из вас, каждому молодому человеку. Стремитесь быть с теми людьми, которые на самом деле делают вас намного лучше. И те стандарты, те ОДО или то поведение, которое было в ДУО, меня в какой-то степени шокировало, потому что я был, наверное, в душе как провинциальный парень, очень простой, использовал обычный таджикский жаргон. После общения с этим человеком я кардинально изменился. И каждый раз, когда я принимаю решение, я думаю, что бы сделал кто на моем месте. И вот он, Сипос, история ректората. И первое время, студенческие времена, я не замечал его. То есть молодой студент, общий знакомый, одну ночь буквально, да, ночевали из дома в Лондоне. Ничего общего я не заметил на тот момент. Для меня он стал раскрываться только уже будучи в Душанбе. Это было здорово. И по сей день, бок о бок, мы делаем очень много интересного. Шакур. Есть концепция исламского банкинга. Как мы понимаем, Аль-Санхуя основан, то есть, на принципах исламского банкинга. Что такое исламский банкинг? Почему исламский банкинг? И каковы перспективы исламского банкинга вообще в Таджикистане? В первую очередь я бы хотел отметить тот факт, что исламский банк для нас это новшество, это новая модель ведения финансовой деятельности. Если мы берем эту религиозную составляющую, о которой мы не будем говорить, это очень долго, это очень много, это очень интересно, но именно как бизнес-модель, это та модель, финансовая модель, которая доказала то, что она более устойчива. На фоне нескольких последних кризисов, мы не знаем, что будет дальше, на фоне нескольких последних кризисов 2008 года, 2014 годов, 15-16, во всем мире она оказалась более устойчивой. То есть более пропорциональное разделение риска. Элемент именно прозрачности и справедливости в финансовой деятельности, то есть в операциях финансовых, это критично для продвижения данной модели. То есть это механизм, грубо говоря, коммерческий механизм, в котором мы, то есть те, которые задумали изначально 60-е, 70-е годы, механизм, куда нужно было внедрить какой-то элемент человечности, когда мы работаем с вкладами или финансами чужих людей. И по сути исламский банкинг или финансовая система мировая именно пытается этого добиться. Чтобы помимо того, чтобы зарабатывать какой-то уровень доходности, нужно учитывать какие-то общечеловеческие ценности, да, о которых я только что сказал. Это справедливость, это прозрачность, гуманность и так далее и тому подобное. Для каждого из нас в доступной форме, что для себя представляет из себя данная система. И как мы ее воспринимаем, и как мы ее внедряем в Таджикистан. Допустим, мы используем всевозможные модели и продукты, используя все то, что предлагает нам мир, как западный, так и восточный мир. То есть на сегодняшний день мы не можем сказать, что мы являемся официально, то есть формально исламским финансовым институтом или учреждением, в силу того, что у нас нет именно той регулятивной или законодательной базы, которую бы регулировала. То есть вы даете кредиты на беспроцентных основах или как? Есть такой продукт, один из наших продуктов, KZB. Это означает, что мы приобретаем товары или услуги наших партнеров и продаем потребителю просрочку. То есть период беспроцентности составляет от 3, 4 до 6 месяцев в среднем. То есть это макс на сегодняшний день 6 месяцев. И есть какая-то определенная надбавка, то есть какая-то единоразовая комиссия, где мы можем вам
приобрести что-то в наших партнерах на 9 или 12 месяцев. Это очень удобно, и последние несколько лет, да, почти уже 3 года, как этот продукт довольно-таки востребован у нас на рынке. Сейчас пока это входит в шампань. Ну, тоже клиенты вообще на что берут в основном, то есть исходя из общего? Ну, в основном берут на телевизор, на холодильник, на те нужды, которые делают жизнь более комфортной, более удобной. Я тут хотел просто пару слов добавить, потому что сказал Зуршо об исламском банкинге. Мы не делаем свою работу максимально по принципам исламского банкинга, потому что это какая-то ниша, которую нужно захватить. Мы это не делаем, потому что это может быть более прибыльнее или же менее рискованно. На самом деле, даже если спросить, 90% наших клиентов им, наверное, все равно. Исламский банк, финансовая организация. Пытаемся ли мы по этим принципам работать или нет. Люди в основном хотят иметь удобный сервис, дружелюбный персонал, хороший продукт. Мы делаем исламский, мы пытаемся работать по этим принципам чисто из сугубо личных соображений. Если бы мы бы не могли сделать банковское дело по этим принципам, мы, наверное, не взяли бы вообще в этот сектор. Думаю, это тоже важно. Расскажите о Пешрафт. Я знаю, что вы оба были непосредственно частью этой организации. Чем Пешрафт занимается и кто ваши бенефициары? Патриотизма нескольких наших соотечественников. Для меня большая честь быть среди них. Это Фирдаус Шаиди, Азамат Султанов, Уктам Матлабов, Зуршо, я в том числе. Мы начали Пешрафт уже более 6 лет назад, и основной целью было поддерживать молодежь, помогать им выбрать карьеру, помогать им в личном и в профессиональном росте. Мы с ними ходим в детские дома, ходим в дома престарелых, мы ходим в разные организации, проводим тренинги. Сейчас, на данный момент, в Алифе проходят стажировку 5, да, пешрафтовцев? 6 пешрафтовцев. Да, 5-6 человек. Для нас они очень дороги. Мы очень радуемся, когда слышим об их успехах, как и здесь, так и за рубежом. Порядка 300 уже пешрафтовцев у нас за все эти годы набрались. То есть это бенефициар, да? Как бы, те, которые получают стипендию, правильно, да. И очень много волонтеров. Очень много волонтеров за последние 6 лет, которые прошли, грубо говоря, школу Пешрафт, которые созидали, делали очень много полезного для общества. Многие из них находятся здесь. Спасибо за поддержку, ребят. Это замечательная организация. Можно я добавлю? Конечно. Будучи еще студентами, мы задумывались о том, что мы можем сделать для своей страны, для своего общества, находясь далеко от родины, студентами в Лондоне. И, конечно, Лондон многих нас связывает, тех людей, которые перечислил Абдулла. И тогда уже заразилась идея в каком-то правовом поле учредить общественную организацию, которая будет абсолютно прозрачной, открытой платформой для всех заинтересованных лиц. То есть это те люди, которые могут внести какую-то свою лепту в развитие общества, и те люди, которые нуждаются в каком-то определенном рогнамуи, да, каком-то руководстве, да, каком-то просто совете, дружеском, добром, хорошем совете для молодого человека, молодого организма. И в свое время, когда мне было 15, 16, 17 лет, подобных инициатив, с такими инициативами я просто сам не сталкивался, и мне было довольно-таки сложно. Поэтому Пешрафт для нас это именно вот эта частичка нашего сердца, нашей души, которую бы мы хотели дальше развивать и всячески способствовать развитию нашей страны, потому что каждый из вас, каждый человек, вы вносите колоссальную лепту в
развития данного общества. Мы понимаем то, что мы не можем быть на стороне и быть безразличными к вашей судьбе. И по мере возможности, на самом деле, Гешафт — это та мера возможности, которая есть, и мы делаем, то есть прикладываем усилия через коммерческие проекты, через благотворительные проекты, чтобы у вас была эта платформа, у каждого из вас. Так что, вкратце. Спасибо. Как мы знаем, много партнеров сходятся, приходят к какому-то определенному выводу, делятся как бы идеями, становятся партнерами, а потом расходятся по каким-то непонятным причинам. Да? Как бы таких как бы опытов очень много вокруг нас. Хотелось бы узнать от вас, насколько вы разные как партнеры и как вы преодолеваете или работаете над потенциальным конфликтом между собой? Зуша. Очень актуальный, очень хороший вопрос, на самом деле, ребята. Это актуально для каждого из нас. Это могут быть инициативы коммерческие, общественные и так далее и тому подобное. На самом деле шероховатости всегда бывают, и мы не исключение. У нас с самого начала были какие-то, может быть, небольшие разногласия, но они были настолько ничтожны, то, что именно та зрелость, которая, скажем, я не буду про себя говорить, та зрелость, которая присуща Абдулло, мы могли с легкостью перешагивать. Да, те недопонимания мы их моментально решали, потому что мы были открыты между собой. То есть у нас был постоянный диалог. Не монолог односторонний, кто-то старше, кто-то круче, кто-то важнее, а именно эта открытость между нами. То, что если что-то я недопонял, я всегда поднимал этот вопрос и говорю, почему ты сделал так или сяк, почему со мной не советовался. И временами, в моем случае, это был наверное, моя какая-то высокомерность или эгоизм. Какие-то непонятные, необоснованные эмоции. И чаще всего, конечно, был старший и более зрелый, это Абдулло, нежели чем я. То есть меня можно было вот так как-то разбудить или поднять, да, какие-то непонятные эмоции. Но в случае с Абдулло больше мог потушить и не объяснить, и расставить все по полу. Поэтому не все было на самом деле идеально. И тот факт, что мы смогли перебороть подобное поведение, по большому счету с моей стороны, мы смогли добиться того, чего мы добились сегодня. Это замечательная команда, это именно та идея, которая у нас есть, которая проявляет себя именно, то есть результат, по сути, это те люди, с кем мы работаем, это те программы или те инициативы, которые у нас есть. И по большому счету я благодарен, конечно, таким, то есть непосредственно Абдулло и те люди, с кем мы начинаем, которых, к сожалению, здесь нет. Я добавлю пару слов, Зушу, как всегда, очень скромно, ошибки. И такие моменты бывают с обеих сторон. Очень важно, самое, наверное, важное в бизнесе – это правильный взгляд партнеров. И как это делать? Руководствоваться именно принципами. Да, у нас в Зушо, к счастью, очень похожие принципы. То есть мы одинаково верим в меритократию, в честность. Определенные процессы, которые должны быть, у нас вот этого неразногласия в фундаменте нет. Поэтому, соответственно, моментов, где есть недопонимание, создается намного меньше. Во-первых. Во-вторых, если можно сказать, что есть один самый важный момент именно для таких ситуаций, это то, что мы никогда не являемся категоричными. То есть нет такого, что вот моя позиция, я категорически не согласен двинуться на шаг в твою сторону. Никогда такого не было. Мы всегда открыты услышать хороший аргумент. И если действительно есть хороший аргумент со стороны Зушо, для меня не проблема, и наоборот, кажется, я Зушо, да, мы всегда готовы будем двинуться. И в-третьих, мы очень друг друга уважаем. Может быть, некоторые наши сотрудники замечают, в основном мы общаемся с другом на «вы». Несмотря на то, что мы очень близкие друзья. Подчеркивает то уважение, которое мы имеем. Я думаю, вот эти элементы очень важны при начале любого бизнеса, при правильном. Да.
у вас будет достаточно средств, ну, скажем, $20 миллионов, а в какой индустрии, помимо, допустим, банкинга и интернета, ресурсов, вы вообще вложились в блог? Если не вложить это в валюту, то однозначно это, наверное, было образование. Для меня с детства, я с детства мечтал быть учителем. Когда я еще учился в Турции, я преподавал английский студентам нашего университета. Когда я вернулся, я хотел преподавать здесь в одном из университетов, который был близко к Алифу. Меня не взяли. Мне сказали, что нет квот. Вакансий. Я сказал, я готов бесплатно преподавать. Почему-то у нас не получилось. До сих пор это желание есть, но времени становится, к сожалению, все меньше. Но если бы были бы 20 миллионов, то однозначно это деньги, я считаю, было бы и правильно, и, кстати, прибыльно инвестировать именно в образование, в детские сады, в школы, в университеты. То есть коммерческих целей? И коммерческих, и по таким целям, что сейчас, на данный момент, мы должны кардинально пересмотреть наше понимание образования. Уже давно пора давно пора выбросить те лекции, в которых единственная цель студента — это просто успевать дописывать, что говорит лектор. Образование уже не является монополией на информацию. Вся информация есть в интернете. Образование сегодня не должно отвечать на вопросы кто, когда, что, а на вопросы почему, как, а что было бы, если было бы иначе. Например, не обязательно выучивать какие-то теоремы, какие-то правила, какие-то definitions, как, например, что такое определение гравитации, а отвечать на вопрос, почему есть гравитация. А что, если бы не было бы гравитации? Не обязательно знать хронометраж Второй мировой войны, как мы это обычно выучиваем наизусть, а лучше знать и понимать, почему она произошла. А что бы, если выиграла другая страна? А что, если вообще этой войны не было? Да? Образование должно давать именно то, что не дает сухая информация, которая уже давным-давно везде есть. И сами вот эти лекции, их можно уже получать очень легко, доступно через интернет. Я недавно заинтересовался программированием. Я хотел чуть-чуть научиться программировать на Android, мобильные приложения. И я подписался на двухмесячный урок через интернет на Android, Java. И я не знаю, кто написал Java, в каком году. Но зато я очень интересное приложение сделал за эти 2 месяца. И все это за 10 лет. То есть вот эту парадигму образования, систему образования нужно, я считаю, очень сильно поменять. И если у нас будут еще вопросы, я тогда вернусь к этому. Знаете, я на самом деле не знаю, куда я инвестирую $20 миллионов, потому что пока этих денег у меня нет. Пока, я надеюсь. Но зрелый и правильный инвестор будет инвестировать именно в ту деятельность, которую он или она хорошо понимает. То есть, наверное, с моей стороны немножко не совсем будет правильно говорить, что я бы инвестировал туда-то или сюда-то. Учитывая тот факт, что я инвестировал уже в свое время деньги, ресурсы, финансовые технологии. Да. То есть в интернет-проекты, как вы правильно заметили. И для меня больше всего важнее иметь то есть необходимый опыт и умение зарабатывать такие суммы, а не иметь их вообще. Хорошо? Видите разницу, ребята? То есть способность заработать $20 миллионов – это важнее, нежели чем чтобы они были у вас сейчас. Потому что если они у вас сейчас, вы не знаете, как ими пользоваться, то они исчезнут. Вы их просто скушаете, грубо говоря. Понимаете? То есть это на самом деле моя позиция. Я не знаю, куда бы инвестировал. Если это не банк, если это не интернет-проект, я просто замешательство потерял. Хорошо. Нам интересно знать,
несмотря на или исходя из профессиональной или непрофессиональной деятельности вашей, кто вы по идентичности? То есть, если вас спросят, просто, я не знаю, по улице ходит, там, человек подходит и говорит: Зушо, кто ты? Да? И что первое. И бывают такие моменты, когда у человека бывает несколько идентичностей. Да? То есть это по приоритету. Кто-то папа, кто-то просто жив, кто-то человек, кто-то, я не знаю, отец. Что бы первое пришло к вам на одном обзору? Вот кто ты? Сложный вопрос. Я знаю. Само по себе это очень такая сложная концепция, действительно, и трудно выбрать что-то одно. Да. Наверное, я вижу, что я очень часто беру риски какие-то. Например, когда я решил оставить хорошую работу в Англии и переехать в Монголию, то все мои друзья были в шоке сначала. Или же когда я решил выйти из Оренбанка, и мы с коллегами решили начать Алиф, то это тоже было что-то, кардинально у нас поменялись и финансовые какие-то состоятельные и другие моменты. Да? Это и хорошо, и плохо. Хорошо, потому что иногда невозможно все проанализировать заранее. Есть такое слово analysis paralysis. Пытаться все думать, что делать, и так и ничего не делать. И надо иметь вот эту долю faith, веры и начать. Но иногда бывает, что эти риски не оправдываются. Я очень рад, что есть вокруг такие люди, как Зушо, наши другие коллеги, которые всегда вместе мы пытаемся максимально брать оправданные риски. То есть вы скажете, я искач. Есть такое слово, да? Хорошо, Зушо, кто ты по идентичности? Очень неверный вопрос. То есть мы, может быть, немножко по-разному понимаем определение идентичности. Я почему-то вспомнил про Саади. Все племя Адамова хотело одно, из праха единого сотворено. Коль тело одна часть. Кто-нибудь помнит, нет? Да? Коль тело одна часть. Я могу натажиться. Мы сейчас точно. Хатунакнам, ингут кибани одам, азой як кидар офариниш як габран. Чу узвей бадар алварат лузгар намамад тигар лузгару карбале. Тук аз мехнати дигарон бейгами нашвар кино дня побои. Над горем людским ты не плакал вовек, так скажут люди, что ты человек. Наверное, когда речь идет о идентичности, я очень хочу быть человеком. Нескромный вопрос. Вы женаты? Да. У вас дети есть? Да. Каким принципом вы, допустим, обучаете своих детей? Зушо. Моей супруги нет в зале. Можно свободно. Да, можно свободно. В какой-то степени. На самом деле, каким принципом? Я считаю, то, что дети как губки, они учатся у нас, у родителей. То есть, у родителей. Поэтому я больше стараюсь работать над собой, чтобы мой сын, сегодня 4 года, чтобы он мог перенять у меня максимально полезно. То есть поэтому я больше, наверное, работаю над собой, рядом со своим ребенком, и стараюсь не вести себя не очень, некорректно, потому что, я не знаю, если кто-то из родителей замечал, я, допустим, если издаю какие-то непонятные звуки или веду себя не совсем корректно, он начинает повторять. Точь в точь, и это меня пугает. Поэтому, когда мы говорим о принципах,
наверное, важнее всего для меня, лично для меня, как для родителя, это воспитать порядочного, честного, чистого и очень хорошего человека, который будет относиться к своей окружающей среде так же. И поэтому я, как отец, как пример для подражания, должен в первую очередь это практиковать самому. Да, то есть вот это моя позиция. Ролл, да. Я тоже женат на красавице из Балашана. У нас 2 детей. Дочке 4 года, сыну 7 месяцев. Чему мы их учим? Если честно, на данный момент это они нас учат. Они нас учат терпению и еще раз терпению. Если в зале есть родители, я уверен, они меня понимают. Но также я начал с ними замечать простые вещи, которые делают меня счастливым. Да. Их смех, их объятия. Когда они чему-то новому учатся, какие-то новые слова. Я начал понимать, что счастье на самом деле намного проще, чем нам кажется. И надеюсь, когда настанет время, тоже смогу передать им этот урок, который на самом деле я приму у них. Спасибо. На самом деле, трогайте. Хорошо, вот по вашему мнению, кто такая идеальная женщина? Какая она должна быть вообще? Да, опять, исходя из и несмотря на. Абдулла. Идеальная женщина. Моей супруги нет в зале, да? Ее нет, да? Для меня лично, наверное, как одна часть моей идентичности, да, как одна часть моей идентичности, таджика. Идеальная женщина – это женщина, которая бонангу номус мегенко. Как это правильно перевести на русский? Так как сегодня урок, да? Бонангу номус. И достоинство, честь. Да? Я считаю, что для, наверное, опять-таки, исходя из вот моей части, моей идентичности, чуть, наверное, в данном смысле консервативной, но считаю, что это, наверное, самое важное, в первую очередь, для идеальной женщины. И я очень рад, что моя супруга, тот человек, с которым я уже имею счастье жить 5 лет, надеюсь, еще долгие года, она очень заботлива, терпелива, добра, имеет массу других характеров, которые можно сюда добавить, но первым я все-таки сказал именно то, что я назвал. Спасибо. Спасибо. Зуршу? Идеальная женщина. Идеальная. На самом деле, идеал у каждого свой, Шараф. Я считаю, на самом деле я так считаю, это не публика, это не камеры. На самом деле я считаю то, что идеальная женщина в моем случае – это моя супруга. Это тот человек, который очень много мне дал. За последние пансу начала. За последние 5 лет я вырос. Я стал мудрее, я стал терпеливее. Я с каждым днем, вы не поверите, ребят, я вам серьезно говорю, я просто очень часто слышу молодых или немножко постарших людей, которые отзываются о семейной жизни очень и очень хорошо. К сожалению, это очень хорошо, ребят. Но в моем случае каждый божий день я люблю свою супругу больше и больше. И она мне очень многому учит. Это богобоязненность, это ее чистота, это мудрость, этот ум. То есть для меня это идеал женщины. И благодаря
То есть тому воспитанию, то воспитание, которое дала мне мама, она достойно передала этой девушке. Да, эту ношу, которую нужно нести дальше. То есть жить со мной. Поэтому для меня это несложный вопрос. Когда вы говорите «идеальная женщина», я сразу могу ответить на этот вопрос. Да? То есть это несложно. И я поэтому самый счастливый. И это человек, который позволяет мне работать днями и ночами, грубо говоря. И если даже тяжело, она все равно держит себя в руках, говорит, ну, немножко, может быть, стоит уделить нам время побольше. Поэтому спасибо ей.